Через неделю уже Новый год. Ты нарядила елку? Нет еще. Да и какой в этом смысл? Все равно буду снова праздновать Новый год одна. Я бы с удовольствием составила компанию, но в этом году мы будем праздновать Новый год всей семьей. И это здорово. А у меня ведь даже семьи нету. Прости, что напомнил. Да ничего. Но я думаю, ты найдешь того человека, с которым сможешь встретить Новый год. За неделю до Нового года? Ты шутишь? Но, Эмма, мы не в сказке. И вряд ли бывают такие совпадения, но главное верить. Надеюсь, когда-нибудь найти. Ну ладно, мне пора идти. Неделя до Нового года, а у меня еще ничего не готово. Удачи и до встречи в Новом году. Ага. Ну ладно, я пойду. Желаю хорошо встретить Новый год. И тебе того же, Наоми. Удачи! И тебе тоже. Надеюсь, в этом году ей повезет. А может, Эмма права? Надеюсь на это. Простите. Простите. Да нет, это я виновата. Нужно смотреть, куда я иду. Я помогу. Спасибо за помощь. Вам помочь донести коробку? Я живу очень далеко. Ничего. Тогда я не против. Идем? Ага. Меня зовут Тома, а меня Наоми. Красивое имя. Спасибо. And I wanna tell the world before I get too old And don't remember it, so let's December it And reassemble it, oh yeah Once upon a time in a town like this A little girl made a great big wish To fill the world full of happiness And be on Santa's magic list Shake it up, shake up the happiness Wake it up Вот мы и пришли. Зайдешь? А можно? Конечно. Ты мне так помог. Я был бы не против. Тогда идем. Проходи. I remember years ago, someone told me I should take
Ты даже еще не украсила дом к Новому году. Какой смысл? Все равно буду встречать Новый год одна. А родители? Они погибли еще тогда, когда я была совсем маленькая. То есть ты живешь одна? Да. Прости, что напомню. Да ничего, все хорошо. Так значит, Новый год ты празднуешь одна? Да. Оу. Надо бы это исправить. Хочешь, я составлю тебе компанию? Все равно мои родители уехали на Новый год в командировку. Я могу встретить его с тобой. Если ты, конечно, не против. Но мы ведь почти не знакомы. Все впереди. На неделе я могу помочь тебе украсить. Но я даже не знаю. Если тебе не сложно, то я только за. Разумеется, мне не сложно. Ну так что? Я согласна. Тогда давай завтра встретимся. И я помогу тебе. А сейчас мне пора. Пока. До завтра. Неужто я нашла того самого человека? Стоп. Я что, влюбилась? Ну, может, это и к лучшему. Надеюсь, я не буду больше так одинока. Пора вставать. Совсем скоро уже Тома приедет. Пора начать новый день. Опоздала. Да нет, я сам недавно пришел. Тогда все хорошо. Идем? Конечно.
Christmas, everybody. Put down video games, pick up some candy canes, and hang a wreath on your door. Hey, give back to those who need, bring peace and harmony, 'cause that's what Christmas is for. And this Christmas, we'll celebrate a wonderful year. Oh, this Christmas, this Christmas, we'll decorate the halls with love and cheer. Уже сегодня Новый год. Совсем скоро уже Тома придет. Мы целую неделю готовились к Новому году вместе. Надеюсь, и Новый год пройдет отлично. Мне кажется, это и есть тот человек, с которым я встречу Новый год и проведу его. Как же здорово иметь такого человека. Неужто мечта сбылась, и я встречу Новый год не одна? Уже совсем скоро Новый год. Надеюсь, что Тома придет. Я уже бегу. Проходи. Годом, Тома, Наоми. Да? Я люблю тебя. Открой глаза, мы с тобой совсем друг на друга не похожи. Я мечтаю жить без забот, а ты думаешь, это невозможно. Но мы день и ночь вдвоем, слышишь, мы поем, когда мы рядом. Больше Наоми не была так одинока. Он изменил ее жизнь и сделал ее счастливой.
Конец. Мама, а расскажи еще историю. Но мы же договорились, что эта история последняя. Это такая замечательная история. Ладно, пора уже спать. Да-да, ведь завтра уже Новый год. Ладно. Спокойной ночи. Спокойной ночи, Себастьян. Спокойной ночи. А ведь 5 лет назад все это по правде случилось. Ты все еще помнишь, Тома? Как же я могу забыть, как я полюбил тебя?